туманном детстве, при тотальном дефиците, запомнил я одно чебокино, чебокино, чебокино. В туманном детстве, при тотальном дефиците, запомнил я одно чебокино с названием странным «Пармская обитель», и не забудется вовек оно. Кипели целлоидные страсти, французской крови бился жар, герои, преодолевая все напасти, ввергали в романтический кошмар. Прошли года, теперь все реже, реже, душа клюет на волшебство, все так уныло, так несвеже, как будто мир утратил божество. И где Стендаль, и кто его читает? Остался от Стендаля лишь синдром, а дух монтирует, скучает, и мир уже не мир, металлолом. Но в древней Парме пусть не та обитель, есть Кьеза, милая для глаз, и вновь ребенок я, и вновь я зритель, войдя в нее на миг или на час. Санта Мария делия спеката, тот дивный возрождение цветок, как утешение при утрате, которого ты пережить не смог. Как сахара кусочек в горьком кофе, как ранним майским утром соловей, как свет фаворский на Голгофе, как отдаленный звон церквей. Сегодня Парма что? Для многих в всем слове слышен только гастроном, сыры, ветчины, макароны и сыткого желудка сладкий стон. Но некогда во время оно блестящих герцогов стальная рать, Арнезе, Габсбурги, Бурбоны, навек утраченные имена и стать. Базилика Санта Мария дель Стеката, где герцоги спят смертным сном, и службы папские прилаты или их призраки творят здесь день за днем. В мистическом дыму чуть различимы волшебных образов сплетенья на стенах, их легкой кистью своей пармиджанино рассыпал словно листья на кустах. Вот мать, кормящая младенца Иисуса, вот добрых ангелов стремительный полет, а вот молитвенные рассыпанные бусы, или, может, четки, кто же их разберет? Кружатся в вихре маньеризма святые, демоны, кошмары или сны, и в вечности справляют тризну над плитами, где Пармы спят сыны. Алхимик был пармиджанино, и даже с магией дружил, и пунапу на фресках сих незримо гроздятся орды трансцендентных сил. Покоя нет, везде одна тревога,
взвихренная, немыслимая власть, ведущая тебя неведомой дорогой, с которой очень трудно не упасть. Но света сила или мощь искусства удержит, хоть виси на волоске, в порядок приведет расстроенные чувства и формулу любви напишет на доске. И в годы страха, в годы роковые, когда от бури бед продыху нет, умиротвори все мысли злые, и с Богом новый заключит завет. Dio dei nostri padri, grande, grande e misericordioso, Signore, Signore della pace e dell'anima, Padre di tutti. Tu hai protetto gli effetti di pace e non di situazione, condanna le guerre e abbatte l'orgoglio dei miei. Tu hai inviato ad annunciare la pace in ogni lontani, a riunire gli uomini in pianza e di ogni sinistra in una sola famiglia. Ascolta i denari dei tuoi figli, supplica accorata per l'umanità, mai più la guerra, spirale di rabbia di violenza, minaccia per le tue cece, in terra e in mare. In comunione con la madre Gesù, ancora ti chiama. Parla ai cuori del sassa, alle sorelle del popolo. Ferma la loro della rivelazione della vendetta. Suggerisci il corrente spirito, soluzioni nuove, gesti generosi ed onorevoli, spazi di dialogo e di pazienza e resa, più fecondo delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo, giorno in giorno di pace. Preghiere di Giovanni Paolo II. Pace, da sempre attesa, da sempre sperata, come se la pioggia la terra assetata, dopo mesi di arsura. La pace verrà e fiorirà dalle nostre mani, se avrà trovato posto già dentro di noi. E verrà presto domani, se sapremo fare nostre le necessità di chi vive o passa accanto a noi. Se sapremo far nostra l'angoscia degli oppressi. Pace, da sempre amata, da sempre desiderata, come si desidera le voci della propria casa lontana. La pace verrà se avremo posto nella nostra casa, per chi non ha un tempo e non ha una patria. Se avremo posto il nostro cuore, per chi non ha fede, amore solo. Se avremo pace per un disegno da fare. Pace, da sempre sospirata, da sempre.